родные сердцу слова дебиторка оставь дефектура и так далее вот. мы предлагаем нашу сегодняшнюю встречу а, забыть этот наш такой сленг профессиональный и а, мы рады вас приветствовать на нашем а, очень интересном веселом празднике весны солнца который мы назвали испанская Фиезда. Хорошо, Хорошо, в этот день и час не на службе, не на работе, не на кухне дома, а на кухне, в этом зале. Смотрите на нас. И Сразу глаза загорелись. Испанское вино, там Испанское вино. А вы там из Испании? Нет, в прошлом году. Что еще? А футбол? Рональдо касаюсь мужчина. Да, с... Жизнь болит со сперкой, чем с... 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 рекламируя шампуни различные. Лучше уж всегда посунула, Что еще Мадрид, Барселона, Маленти. Совершенно верно. Спасибо. Сегодня мы рады приветствовать наших хороших друзей и партнеров в украино-испанской компании Сперка, без которых эта встреча не могла бы состояться просто. Компания Сперка чуть более 10 лет. Ну, я думаю, что даже для человека это не возраст. Тем не менее, компания э, «Сперка» смогла за достаточно небольшой э, промежуток времени, которая э, активно работает на Украине, занять лидирующие э, позиции в высыпленке отечественных производителей. Многие препараты «Сперка» вам хорошо известны. Ну, просчитал. Угу ну это ну, видимость клиента, угу. он аналитически все уже просчитал. А, как вы думаете, а, да этот психотип это специально так делает? Конечно. Есть он это делает это его дома, домашняя заготовка? Да, это всеми. Угу. А, смотрите, а если, ну, это, представьте этого человека, да? Он каждый день приходит к себе на работу, да. точно так же, как вы приходите в свою аптеку, mm -hmm. да? Как правило, эти люди являются э, очень хорошими специалистами, работают с ними на эмоциях и стараются стать совершенно правильно лучшим Спасибо, я буду серьезно. Спасибо, я буду Бывает такое. Там пишет, дружеский тип. Часто бывает. Еле, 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 еле. Да, почему? Они пришли с тобой пообщаться. Они пришли, да. Время. Да, я был вчера на даче, так сказал, да, еле. Еле добрался, это другой. Да, что еще? Почему с ними сложно работать? Они не умеют четко формулировать свою потребность. Ни вопроса, ни ответа, совершенно правильно. Что еще? для них очень важна стоимость лекарства препарата. В отличие от директивного типа, да, и рационального эмоция, здесь важна стоимость. Время идет. Время уже почти заканчивается. Женя, не посрами по психотипам. психотипу. Правильно? Это аналитический? Еще раз. Еще раз. Один раз в сутки выбрали. Что еще? Хотели, Эффективность 97%. Да. Там два совпало. Там и тут два. И тут два. Хорошо, один, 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 один и один. Ну, пока Вы же не хотели сюда. Я что хотели сказать, уже, не, не надо подсказывать. Все уже. Надо было выходить. А потом, вы, что а, на память все в масках, да? Да. Фото да. в масках делает Николай. У нас а такой не проигрываем. Внимание, задание номер три. Рационализаторская команда. Новый. День. Итак, проверенный недорогой препарат. Препарат для всей семьи есть. Мой сосед также принимает именно этот препарат. не менее важная проблема у нас в Украине, но знаете, когда мы с вами приходим вечером, есть однокомпонентные, да? большинство из них двухкомпонентные, карбонат кальция, аминоцитат, дегидроф, бокси алюминия, гидрокси алюминия, сухой гель и три э трисиликат магния. Зачем нужны э, эти сложные названия в одном препарате? Прямое спермицидное действие за счет флорида гензолокония который э, эффективно разрушает сперматозоиды. Тоже очень важный момент. Фактически, эротекс эффективно убивает все наиболее э, часто встречающиеся возбудителей заболеваний, передающихся половым путем. Это и <сессивный> Ну, вот, собственно, и все. Мы с вами разобрали еще раз ключевые преимущества пяти основных продуктов безрецептурного направления компании «Сперка». И я предлагаю сейчас... <сессивный> <сессивный>

директивность аналитический, экспрессивный и наш дружественный листья. Вам надо продать на спрей Четыре типа клиентов у вас. Каждому свое преимущество. Как вы будете продавать каждому? Ну я начну а, что Команды, всю минутку. <соцентричные> Да, Украина тоже сделает ганисом. А Украина да. щиро да. с душею проводит. Но... А. Испанцы они всегда быстрые такие. Ну, а, ну, а, а ну, Открытая наша душа украинская. Может быть, все-таки ничья или нет? Нет, нет я. Я, мне кажется, справедливо да, это О, тогда у нас есть пять судей. Давайте будем справедливы. Перед как выиграли. Нет, то давайте отдадим бутылку суде, чтобы было... Перед Благодарим наши команды, которые людей. за профессионалиста. И за профессионалиста закрываю. Да. Что нет смысла, она дорогая, это удорожает. много много. Вот. Поэтому в французы, и старые, и практически, и чили, и приходят на винтовые. Вот. Сейчас мы начнем дистанцию с белого вина. Берите, пожалуйста, каждый себе по бокальчику вина. Так, скажем, климат, да, место расположения, то есть там горная местность. Очень интересные почвы, испанский вина, они, как правило, на любителя. Я? Более сладкий, сладкий, да? То есть кислинки здесь вообще не совсем, хотя минус сухое часто задают, сухое значит кислое, да, в вот, ресторане спрашивают, я не хочу сухое, но кислое. Это минус сухое, его можно назвать кислым? Нет, нет. нет. Не